вам вам, Кухлин, миру нас усім, здоровья, благополучия, любові, надежды и веры, что все у нас будет добре, а у нас будет вот так вот приказ. я ну, очень переживаю, но можно я на русском языке буду говорить, потому что я сейчас... Очень большое вам всем спасибо. Это первое, что хочется сказать. Это просто какая-то сказка, понимаете? Мы, мы в саду, например, мой ребенок в вашем саду год, но мы за этот год поняли, что, ну, это просто переступаешь порог, это какая-то сказка, это какое-то волшебство, и... талантливые люди и заставили нас быть талантливыми заставили попросили и примусил, я так сказал потому, потому что за этот год я даже сама в себе открыла какие-то новые э, грани которых я до, до этого даже не подозревала что они у меня есть вот э, нашим детишкам я хочу сказать э, детки мне сегодня немножечко грустно от того, что ну, закончилась ваша совсем уж беззаботная детство. Еще какой-то промежуток детства у вас будет, но уже будет школа, уже будут обязанности, уже такие серьезные оценки готовятся. Вот сейчас саду. Но вы потом это поймете с годами, да? что в саду было самое лучшее время, самое классное, самое прекрасное. Поэтому я вас поздравляю. Я желаю вам, чтобы у вас было много терпения, много здоровья, для того, чтобы вы преодолевали какие-то, может быть, трудности, которые будут встречаться у вас э, на вашем школьном пути. Чтобы у вас все были хорошие учителя, добрые. В вашим родителям я желаю громаднейшего терпения, потому что начинается очень серьезный этап в жизни, это школа, вот, и э, еще от вас потребует она очень много сил, поэтому всем желаю, и детям, и воспитателям, и нашим всем работникам детского сада э, э, здоровья, семейного благополучия, доставка и большое всем вам спасибо. Спасибо. Ми радіємо за наших дітей, які впевнено крокують до школи. Тому ми хочемо ще проспівати на а ви нас підтримуєте. І підспівуйте. Залишити вас без подаруночків і ми теж вам їх приготували. Шановні батьки, шановні наші діти, чекаємо вас в нашій групі, в нашій оселі. Не затримуйтесь, на вас маленькі подарунки.

do